Действующая делянка на данный момент полностью спиливается под посадку. Чтобы спиливается, убираются. Эти кучи будут сжигаться, а весной будет это все запахиваться и сажаться новыми деревьями. Складывание в противопожарный период сейчас идет. Складывание идет в куча. А когда заканчивается противопожарный период, это будет где-то в конце сентября, сжигание идет. Эти кучи будут спалены. И все, на этом делянка будет, моя работа будет выполнена. А так, спиливание, трелевка в штабель и раскорежовка. Вот, и уборка. Вот моя обязанность.